Во, погнали. Угадай песню по эмодзи. Номер 2. Добро пожаловать на канал Эмоджику. В этом видео мы зашифровали песни с помощью эмодзи. Ваша задача... Блин, ну мне кажется, угадать. Я все угадаю. Всего 30 как будто песен легко. И 10 секунд на размышления. Звучит готовы? Легко. Готовы? Готов. Тогда начнем. Стой, подожди. Женщина танцует один, нет, ты ключ машина. Ты мой номер один. Я тебе запрещаю кататься на машине. Что, блядь? Я не знаю. Что такое? Что значит подарок МБ? Блядь, откуда ты знаешь это, Димас? Ой, Дима. Акулич. Это, подожди. Ты дуешь, короче. Дуешь вперед, переворачиваешь назад, дуешь. Что, блядь? Я вообще, у меня вообще в предположениях нет, что это значит. Я люблю от всего сердца качели. Качели? Я не знаю такую песню качели. Что за песня качели? А качели. Ну ладно, я угадал. Одна песня есть, я угадал одну песню. Ты, на тебя смотрит девочка. Ты не хочешь парня с усами, но тебе кричит Таро. Чего, блядь? Таро, песня Тендерли Бая Таро или чё? Егор Крид, Тендерли Бая Таро. Ебать! Я угадал! Нихуя себе! Нормально. Окно, смотрю в окно, а вижу темноту. Бля, я не знаю. Я не знаю, что это. Ой, бля, Амирчик, сука. Я не знаю Амирчика, я его не слушаю. Я курю один, выдыхаю дым. А, не, это не то. Блять, ладно. Что это тогда? И он курит, идет домой и опять курит. Это наркоман ебаный. А, дымок, сука. Блять. Да я что-то вообще забыл про этот трек. Не говори, нельзя. А, Титаник в конце. Это вот эта, которая инстасамка и Титаник, новая вышла песня. И Лолита. Да, изи. Сюда выйдет. Дима, ты пиздец отгадываешь? А микрофон ко... Чего? Микрофон со... Си... Со... Спать... Любовь. Я думаю о тебе даже когда сплю, или что, блядь? Блядь. Макан, сори, я не слушаю тебя. Красная машина, черная машина, красная машина. Геймпад, планиум, блядь. Я не знаю, что это. Что это за песня? Я никогда в жизни не слушал эту песню. Город. Город смотрит на кухню. Или чё? Город и кухня. Города кухня? Блять, а Настя, как ты, сука? Меня бесит она. Язык... А! Подожди. Язык языку, губа на губу. Это вот это? Шарлот? Или чё? Язык наверх. Или чё это, блять? Что нахуй? Понятно, я такое не слушаю. Привет, мир! Привет, мир! Короче, из мира получился огонь. Испепелил... Блять, что? А! Я, чтоб ты понимал, я этот трек узнал только благодаря мему одному. Где мужик такой поет с микрофоном эту песню в ТикТоке. Я ее вообще никогда не слышал до этого. Нельзя играть, играй с моим штурвалом. Блять, что? Не играй на геймпаде, поиграй с моим штурвалом. Блять, я не знаю.
это Генсуха и Токсис. Я слушал эту песню. Я... Запрещаю Лупу, запрещаю... Чего? Запрещаю Лупу говорить. Это монеточка или что? Если это монеточка... Парень-женщина спит. Парень-женщина спит. Он... Что-то день рождения, П, блядь, парковка. Причем тут парковка? Блядь, что? Я вообще, я впервые это слышу. Я ни разу не слышал эту песню. Смерть, розы. Блядь. Я не знаю, что это. Кто ты нахуй? Я впервые вообще слышу, кто ты? Снежинка. Новая шуба. Я только знаю песню от этой Dead Blondie, которая... И пришла на перестрелочку. Что-то там не хочу менять. Ты правда думаешь, что меня сможешь напугать? Вот это максимум, что у меня ассоциируется с этими, с этой эмодзи. А, бля, я угадал, это Dead Blondie, кстати, но песню не угадал. Потому что у меня почему-то именно Dead Blondie с шубой ассоциируется, я не знаю почему. Снег растаял на плече. Дима, ты знаешь все. Бля, это случайно не вот это? Я сосу, сосу, сосу. Я сосу каждый день, сосу. Это вот это? Или что? Я плачу, если... Блять, только я плачу. Ну почти. Чё? Люблю целовать девочек. Люблю. Ненавижу девочек. Ой, блять, какая хуйня. Он смотрит в окно, а там дайвера плывут. В тумане. Блять. Впервые слышу. Чё? Шаман? Моргенштерн? А, бля, можно я с тобой. Сука, зумерские песни, я не знаю их. На... Стой, подожди. На... Я знаю эту песню, походу. Как называется вот это? А! На заре... Вот это? Это оно. На заре. На заре. Да, понятно. Ну, это слово пацана, как обычно. Из-за слова пацана. Ты мой супергерой, я тебя не ищу. Ты мой чё-то, блин, краш, я тебя отыщу. Это вот это? А, блядь, ладно, я чё-то, блядь, немного перепутал. Ты мой мишка, блядь. Что? Ты мой мишка... А, мой мармеладный. Я думаю, когда ты поменяешь ориентацию, и я тебя влюблюсь. Ш-ш-ш. Я думаю, когда мужчина... Когда мужчина влюблён... Я впервые слушаю. Не хочу ходить на праздники, люблю рисовать. Я люблю рисовать... Это оно? Или что? Я вообще впервые эти песни слышу. Откуда они вообще взялись? Малыш, выходи. Что-то, малыш, выходи со мной на танец. Оно? Да что нахуй? Что за песня вообще? Я тебе говорю пока, и ты мне вот так, и я выключаю ноутбук. Выключаю ноутбук. Я половину треков тут вообще не знаю. Плак о... Не плачь, мое облако, я смотрю на облако, о, облако. Блять,
Я честно, вот я, хоть убейте, я эти треки вообще впервые слышу. Я их никогда в жизни не слышал до этого. Блять, почему я посмотрел на трактор, и у меня сразу воспоминания. Трактор, вот этот, от Мазелова. Это все, что, блять, у меня от воспоминаний. Что-то, ты моя доярка, доярочка, это оно? Я напел, но не написал. Блять, какой пиздец. Я в охуе. Спасибо за просмотр. А все? Пока. Блять, я тут половину треков не угадал. Сука.